Время у нас 6 утра. Сегодня мы едем на сборку в поселок Костерево Петушинского района. Нас заказали 2 трибуны. На них, правда, будем устанавливать не сиденья, да, там Атлант, Оптима, Лужники или еще какие-то, а будем устанавливать доски. Чтобы сборка получилась плодотворной, надо что? Правильно, покушать. Чего? Шаурмы. Мы приехали на объект, только пока не знаем, где нам еще трибуны ставить. Вот там, наверное, тоже наши стоят. Пойдем искать начальство, чтобы разгрузить машину. Я вам сказал, что это наша трибуна, но это не наша трибуна. Смотрите, как тут интересно фанера прикреплена. Так делать не надо, если захотите заказать. Мы так не делаем. Мы фанеру сажаем на саморезы и делаем рамы пола. Давайте пройдемся, посмотрим, как другие люди сконструировали. А потом мы посмотрим на наши трибуны. Вот у людей такие фермы. 2 одинаковых трибуны. Смотрите, какие косячки при сборке трибуны вылазят. Не наши трибуны. Смотрите, какой сварной шов. Просто плюнули на отвали, как говорится, сделали. Так сварка не должна быть, смотрите. Давайте сбоку посмотрим. Вот, смотрите еще. И на всех открытых торцах труб должны стоять заглушки, чтобы человек не поранился. Люди тоже наплевали. А потом посмотрим, как мы сделаем. Покажем нашу трибуну. А вот, пожалуйста, еще там и так далее. Только сделали лицевую сторону. Ну, собственно говоря, мы разгрузили трибуну. Вот оно в разобранном виде. Вот. Иван Васильевич, ваши комментарии. Без мата только. Пока никаких комментариев не могу дать. Ну, чуть меньше половины мы собрали. Следующий этап. Прикрутили полы, ограждения. Сейчас будем первый ряд прикручивать, потом стягивать, ну и в последнюю очередь положим доски. Открытые торцы труб должны быть закрыты со всех сторон. Вот так все это должно выглядеть. Да, раньше я упоминал, если пораньше видео посмотрите, то вот на той трибуне торцы труб не закрыты. Дособрали. Мы наконец дособрали наши трибуны. И уезжаем мы в 2 часа 52 минуты ночи под светом фонарей. Нам разрешили дособрать наши трибуны. Такая ситуация получилась из-за того, что администрация города Костерево, поселка Костерево, извините, не подготовила площадку. И вот на обратном пути 2-я трибуна. Все, свою работу мы выполнили. А еще нас спрашивают, почему вы так быстро собираете трибуны. Ну, потому что мы относимся к делу четко и пунктуально. Все, дособираем наш инструмент и едем домой. Надеюсь, вам понравилось. Если что, обращайтесь. Контакты указаны в группе.